почитаю немного стихов. Поскольку петь я, слава богу, не умею. Позабудь про вечные простуды. Посмотри внимательно, старик. Может, это зрение причуды. Может, это новый материк. Сквозь туман несутся каравеллы с небом и волною заодно. А Босфор уходит в Дарданеллы, потому что так заведено. Серые пыльные домишки, издавна постылый окоем. Отложи потрепанные книжки и вглядись в окошечный проем. Солнце шлет невидимые стрелы, воздух будто пряное вино. А Босфор уходит в Дарданеллы, потому что так заведено. Мушкетеров радостные лица, Питерблат, а то Пантагрюэль. Кто еще в душе твоей таится? Окружает кто твою постель? Дни мелькают лентой черно-белой, словно довоенное кино. А Босфор уходит в Дарданеллы, потому что так заведено. Катится карета по Гасконе, да на Пандору рвется звездолет, схрапывают взмыленные кони, и тропа меж звездами идет. Плывет. Наших судеб тщательное дело, на скрижали кем-то внесено. А Босфор уходит в Дарданеллы, потому что так заведено. Вечные, беспечные мальчишки, лысые, седые пацаны. Старый тот девиз, ничто не слишком, часто осеняет наши сны. Мы идем по жизни неумело, и другого, видно, не дано. А Босфор уходит в Дарданеллы, потому что так заведено. Горит неугасимо луна в глухой зиме. Мы, дети Фукусимы, мы светимся во тьме. Беспечно излучаем себя в застывший мрак. Угрюм и нескончаем в ночи большой дурак. Им заняты все троны. Молчи, блин, и старей. Но быстрые нейтроны всех дураков быстрее. Препоны одолимы, и не смолкаем глаз. Мы, дети Фукусимы, вам не исправить нас. Философское стихотворение такое. Да. Чтобы разом, без базар-вокзала, башку врага отъять от плеч, вчера весь божий день орала я перековывал на меч. Хотя оно и возражало, и он, конечно, возражал, я, положив труда немало, его на он перековал. То не от злобы или спеси, а очень точно знаю я, коль враг полезет в наши веси, не победим мы никуя. Ох, не женское дело гитара. Кружит стая вокзальных ворон. Бьет струя паровозного пара и в тумане дощатый перрон. В катках пыль на засохших растениях. И гитара картиной Ватто, словно шлюха лежит на коленях у мужчины в измятом пальто. Над ладами протерлась оплетка, и шестая струна дребезжит. Но как плачет опухшая тетка, если звук в тишине задрожит. Скорбно смотрит, согласно кивая, старушонка с корзиной пустой. Утро, поступ ритмичный трамвая, трех аккордов молебен простой. Позабыв о приемке товара, округлила латошница взгляд. Ох, не женское дело гитара, души женские дольше болят. О, друг мой, умница и франт, хотя глядим с усмешкой в мир мы, но ты купи дезодорант одной весьма известной фирмы. Ни бог, ни царь, ни герой в своем изысканном пальтишке. Благоухающей струей ты ороси свои подмышки. И мир изменит внешний вид. Все станет синим и зеленым. Любой поверит индивид твоим глазам ошеломленным. Ты ежедневно повторяй игру с баллончиком простую. Январь ли, август или май, но жизнь пройдет не в холостую. Поверь, за нашинским столом дано не каждому примату быть по характеру козлом, а вовсе не по аромату. Ну и что, что он кривоколенный? Он хороший, чистый и нетленный. Там живет Танюшка Синеглаз. Часто я, направившись к Танюшке, разделял с ней место на подушке. Так же будет и на этот раз. Я сниму в разводах мокасины, а потом Танюшкины лосины. Дальше тихо, дальше не для вас. Ах, Москва! Пустые разговоры, переборы, споры, коридоры и опять в промокший Адидас. Папиросы высыпались в пачке.
Сколько раз я говорил чудачке, мы друзья и больше ничего. И от Таньки над бельем согбенной уведет меня кривоколенный в желтый дым горения моего. Дьявол, как обычно, носит Прада в высверках ночного снегопада. А ведь я, товарищи, старик, хоть и виноват перед другими, все равно рождаемся нагими. Господи, спаси в этот миг. Я вот время не засек. Что у нас это самое?